Hello everyone! Я вас всех снова приветствую. В данном ролике мы рассмотрим 10 интересных деталей из игры, о которых вы могли не знать. Факт номер раз. Наверняка не все из вас обращали внимание на такую мелочь в японской версии игры. Это можно заметить, если будете пытаться спидранить игру. Оказывается, перед входом в магазин Кендо вам может встретиться один зомби, а при удачном стечении обстоятельств его просто может не быть. Вот такой вот небольшой рандом в игре, про который мало кто знает. Но если взять американскую версию, то там уже всегда будут поджидать вас целых два зомби. Ну, если кто не понял, здесь имеется в виду Arrange мод. А если же вы будете в Original мод на обычной сложности бегать, тогда вот у вас есть шанс никого не встретить у магазина Кендо. Факт второй. Я думаю, большинство, кто успокаивал мистера Икса при встрече с ним, сразу старались скорее обчистить его карманы. И главная причина такой спешки была из-за опасения, что предмет пропадет, так как мистер Икс уйдет и, соответственно, унесет добро вместе с собой. Но, как оказалось, он довольно добрый по отношению к вам и всегда после себя оставляет в определенном месте припасы, что вы могли не подобрать после встречи с ним. Так что переживать о месте в инвентаре не стоит. Ну и вы наверняка понимаете, чтобы припасы появились, его сначала нужно успокоить. Факт третий. Как вы могли заметить сейчас на экране, мистер Икс решил прилечь отдохнуть всего лишь после 3 выстрелов. Хотя при первой встрече он выдержал целых 6. А это говорит нам о том, что по какой-то причине разработчики сделали ему разное количество хп при разных встречах, в зависимости от помещения. Факт четвертый. Когда полностью погружаешься в игру и сосредоточен на исследовании и выживании, из виду может ускользнуть одна интересная деталь. Если присмотреться, то можно увидеть, как в некоторых локациях внешний вид зомби меняется. В данном случае имеется 3 разных вида. 2 гражданских лица и 1 полицейский. Но в игре также присутствуют и локации, где внешний вид строго один. Как, например, в этом офисе с сейфом. Здесь присутствуют лишь только полицейские. А так, в целом, в игре присутствуют и несколько других моделек зомби, у которых тоже имеются свои нюансы, но об этом как-нибудь в другой раз. Факт пятый. Большинство игроков уже давно привыкли побеждать крокодильчика с помощью газового баллона. Но кто-то наверняка побеждал и без него. Или просто из любопытства пробовал без него. Так или иначе, не все знают об одной интересной детали. Наверняка многие задавались вопросом: зачем выделять стойку с канистрами перед поездом? И будто что-то ценное для ваших карманов так и просилось расположиться там. А ответ оказался простым. Если победить крокодильчика без помощи газового баллона,
то вы сможете обнаружить здесь немного боеприпасов. Вот такая интересная деталь. Факт 6. По какой-то причине часть игроков всегда старались использовать зажигалку в этой комнате. Хотя я же буквально с самых первых прохождений решил воспользоваться другим методом. У Леона в шкафу лежит огнемет, а этот злой сорняк из вентиляции так и напрашивался, чтобы его сожгли. Поэтому, недолго думая, я решил попробовать огнемет в деле. И оказался прав. Вот такая вариативность в данной комнате с этим сорняком. За Клэр тоже имеется два варианта решения проблемы. Факт 7. Я более чем уверен, 99% аудитории этой игры совсем не замечали один важный момент. Нам не просто так расписывали про особый газ, который можно распылить в лаборатории, и он не зря называется антибиооружие. И как вы поняли, он действительно оказывает эффект не только в зеленом цвете, но еще, оказывается, ослабляет монстров. Хороший пример — это растения. Как вы можете видеть, если распылить газ, то их живучесть снижается вдвое. Но на самом деле это далеко еще не все. О паре других интересных моментов, связанных с этим газом, мы поговорим уже в другом видео. Факт 8. Маленькая деталь в игре, которую тоже легко упустить. Если вы решите проходить игру на легком уровне сложности, тогда при сохранении цвет текста будет белым. И неважно, какую версию игры вы решите проходить. В любой, будь то оригинал или рейндж, то бишь японская, американская, все равно будет белый цвет ваших сохранений. Таким способом разработчики решили подколоть игроков, и чтобы они одумались и начали играть хотя бы на норме. В таком случае на других сложностях цвет текста уже будет как и положено. Синий у Леона и красный у Клэр. Я, в принципе, не знаю, для кого была сделана легкая сложность в этой игре, так как, вторая часть, она и так простая. Факт 9. Если вы очистите вход в участок от нежелательных обитателей, тогда вы сможете обнаружить один интересный секрет в игре. Если после зачистки локации попробовать исследовать главный вход, это тот самый, через который Джилл в третьей части будет заходить в гости, вы внезапно для себя обнаружите новый ракурс камеры и вместе с ним 3 загулявших парней, которые хотят к вам на вечеринку. Мало кто знал об этом секрете в свое время. Просто так до него догадаться не проще, чем обыскать 50 раз стол в офисе Stars. Но приятно, когда знакомая игра может тебя удивить спустя года. Факт 10. Казалось бы, все лежит на поверхности. Но довольно мало игроков знают о данном сюрпризе от игры. И по сей день находятся игроки, проходившие игру не один десяток раз, случайно сталкивающиеся с подобным, и они будут очень удивлены. И да, Шерри действительно может погибнуть от злых тараканов. Конечно, надо очень постараться в игре, чтобы такое случилось. Ну что ж, друзья, вот и подошел наш ролик к концу. Здесь мы рассмотрели далеко не все редкие и интересные детали об игре.
У нас остался более подробный вопрос о зеленом газе и еще немало других интересных деталей, что нас ждут впереди. Обязательно пишите комментарии, что нового вы для себя узнали о игре, что вам понравилось или наоборот в данном ролике. Ну и, конечно, не забывайте поставить лайк, если понравилось. Также можете поделиться с друзьями. Любая ваша активность поможет данному ролику в продвижении и каналу в целом. Ну и кто еще не смотрел несколько предыдущих не менее интересных роликов, рекомендую, не пропустите. До новых встреч, друзья, не болейте и будьте здоровы.